3 глава 13-14 стих, филиппийцам 13-14. Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забываю заднее, простираясь вперед. Стремлюсь к цели, почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Мы с вами прожили какой-то промежуток времени в свободе, которую, возможно, наши отцы и деды вымолили у Господа. Это уже считайте, 20 лет, немножко больше. Это не наша возможно, заслуга, а тех, которые были впереди нас. Не знаю, почему на Украине так случилось, но Бог милостью своей благословил нас, и мы имеем эту свободу. В какой-то степени в 90-х годах мы ее использовали, и Бог милостью своей послал нам очень много людей в нашей церкви. Кто этот момент использовал, то был большой приход. Я сам с Виницей. И знаю, что у нас были года, когда каялась и принимала крещение по 200 с лишним человек. Конечно, это были благословенные года, и мы славили Бога, что Бог призывает, Бог призывает людей на путь спасения. Много не приходилось нам прилаживать с вами усилий. Возможно, несколько человек могли прийти, приходили тысячи людей, которые хотели слушать Священное Писание. Не всегда были совершенные проповедники, но в то же время были большие покаяния. Теперь приезжает тысячу верующих, приходит два неверующих, если пришли. Все поменялось пять. Но свобода осталась та же. Апостол Павел сказал, мы читали с вами, братья, я не почитаю себя достигшим, подчеркнуто, Слово Божие, а только забываю за ним. То, что было тогда, нам приходится с вами забывать. У апостола Павла тоже, вероятно, были Какие-то успехи, большие успехи, но тоже, он говорит, нужно забывать сзади. Напоминать и вспоминать наставников мы должны. Но не должны жить той жизнью, которая была у наставников наших. Вспоминать должны. Нигде не написано, что их не жизнь, жизнь, и повторять их. Как-то у нас один брат сказал, вот вы уже ездите на таких машинах, вот и как-то уже по-другому все. Пожилой брат, мой брат дорогой, вы когда-то ходили в валенках, в сапогах кирзовых? И в Галифе, помните такое время? Он говорит, помню. Ну, теперь вы оденьте кирзовые сапоги Галифе, выйдите на улицу. Что скажут о вас? Если молодой человек оденет, скажут, что-то надо где-то, куда-то его отправить. Тогда была такая мода, было такое время. Господь говорит, нужно забывать заднее, даже в вопросе культуры. И простираться вперед, то, что мы с вами сегодня живем. Тем более в вопросе служения, в вопросе труда. Не напрасно Слово Божие сегодня говорит через апостола Павла, что мы должны делать, простираться вперед. К сожалению, иногда наши люди, которые мы с вами живем, и окружают нас верующие люди, мы говорим сейчас о верующих людях, говорят, у нас это не получается, это не получится, мы не думаем, мы не знаем, мы уже все, возможно, что-то думали, как то делать, ничего не получается. Когда задаешь вопрос, вы об этом молились, вы об этом имели пост, вы уже имеете план, вы имеете цели, вы что-то уже, вы даже бюджет уже под это что-то составили, да ничего не делали. Что самое страшное сегодня есть, когда люди, которые думают, которые что-то предлагают, они уже что-то в вопросе сделали, но верующие, как правило, иногда говорят, не получится. Я не знаю, это вы заметили. Ты пробовал? Ты уже что-то делал в этом вопросе, но человек уже знает, что не получится. Это самый страшный вариант. Когда в нашей церкви мы поднимаем какой-либо вопрос, и люди вот так говорят, еще даже шага не делали в том, чтобы что-то сделать, достичь какой-то определенной цели, как Слово Божие говорит, мы с вами читали, простираясь как-то вперед, думая опереди, если Бог даст жизнь. Да, Господь, возможно, скоро придет, мы можем с вами дискутировать, возможно, завтра, не так недавно мы дискутировали с китайцами, верующими нашими пасторами, не у нас в стране, что скоро придет Господь. И китайцы нам, братья наши, доказывали, что скоро Господь не придет. А знаете почему? На земле сегодня где-то есть около ну, двух миллиард, миллиардов китайцев. На каждого европейца, короче, 6 китайцев получается. Но что интересно, они говорят, что у нас 80%, при всем том, что у них есть много миллионов верующих евангельских христиан, но 80% люди вообще не слышали о имени Иисуса Христа. Мы совершенно по-другому говорим. Но мы не знаем, как произойдет это. Это произойдет быстро. Каким-то способом Господь даст о себе знать каждому человеку на земле, чтобы не было у людей оправдания. Но это отдельная дискуссия. Слово Божие сегодня, что нам нужно сделать? Простираться вперед в нашем служении. Там, где вы есть. Мы скажем, нас мало. Как правило, Тернополь говорит, нас мало. Простите, но учеников Иисуса Христа всего сколько было? Одиннадцать. Этих одиннадцать человек перевернули весь мир. Это было такое маленькое количество людей. И буквально за считанные года. Друзья мои, это непростая задача, это вызов для нас. Но если мы не просираемся вперед, не думаем, не мыслим, не планируем сегодня, что нам делать, конечно же, результат будет плачевный. Запомните, Слово Божие дальше нам цитирует. Стремлюсь к цели. Очень важно, когда мы каждый определяем свои цели. Цели своей семьи мы имеем, бюджет мы имеем в своей семье. Это немаловажный вопрос. Как мы должны достичь той иной цели? Читая лекцию недавно студентам, мы по финансам, когда говорили, по администрированию, я просто попросил людей сделать бюджет на год, сколько они потратили денег за год в семье, не на стуже. И спросил, делали ли они вообще в своей жизни хотя бы раз такой отчет при лицом Господа. Год прошел, каждый месяц Бог благословлял, но сколько нужно вот иметь денег и как вы их потратили. Ни один не делал. Когда мы это сделали, на следующий семинар пришли, и они сделали отчет, все удивлялись, почему. В большинстве из людей расходы превышали приходы. Откуда деньги взялись, никто не знал. Друзья это важный вопрос. Когда мы стали в конце года, подняли руки и сказали, Господи, спасибо, благодарим, дякуем Тебе за то, что Ты нам поставил это. Но мы не знаем, за что дяковать. Поэтому у нас с вами определенные цели должны быть. Какие у вас цели? Сегодня Союз Ивановских христиан-баптистов определил определенные цели, о которых мы выслушаем еще раз сегодня. Задайте себе, это наша с вами задача и цель, нести благую весть окружающим людям. Возможно, мы меняем сегодня какие-то методы, хотя мы всегда методы свои и принципы основываем на Священном Писании, это есть основа. Мы их никогда не можем поменять. Мы сегодня опять будем обращаться вспять и смотреть, что делал Христос. Брать примеры у нашего Господа, у Его учеников и эти принципы в нашей жизни выдрять. Возможно, не всегда они нам нравятся. Знаете почему? Потому что есть тот, которому тоже не нравится. Мы сегодня будем говорить о группах. Не просто работать с группой неверующих людей, хотя бы два человека. Мало того, не просто их привести. В них нужно влаживать время, золотое время, которое нам Бог подарил. С ними нужно быть, возможно, и семьей той, которая придет к Господу. Это все нужно уметь делать, но Господь нас учит. Это наша с вами цель. Господь это говорит сегодня в своем слове. Стремлюсь к почести. И далее апостол Павел подчеркивает, в каком звании. Сегодня самое высшее звание генерала или ему в армии есть. Но здесь написано, к почести высшего звания Божия в чем? Во Христе Иисусе. Братья мои, сестры, уважаемые лидеры всех церквей, которые есть на Тернопольщине. Наша с вами цель во Христе Иисусе. Да, завтра придет Господь, мы с вами должны выполнить все, что Господь нам с вами сказал. В украинском языке хорошо написано «Я женусь». Это лучше, чем в русском. Знаете, тут написано «Стремлюсь, там женусь». То есть скорость такую маю, и це женусь. У нас в другой раз уже так люди присели, так уже тихонько, так удобно, особенно когда есть такие прекрасные возможности. Друзья мои, не имеем права сидеть. Лавки нам Господь не сказал. Повеление Иисуса Христа остается в силе по сей день и будет до пришествия нашего Господа Иисуса Христа. Мы его помним. Итак, идите, научите и крестите во имя Отца, Сына и Святого Духа. Нигде не написано, и так сидите, и так лежите, и так ждите. И так идите. Это процесс. Мы с вами идем и возвещаем имя Иисуса Христа. Это цель. И цель сегодня всего нашего братства именно идти и возвещать имя Иисуса Христа, призывая людей на путь спасения. Господь есть, он не меняется. Господь есть и он не придет второй раз на землю для того, чтобы спасать людей. Он придет совершенно с другой задачей. Но мы с вами сегодня выполняем великое поручение на место Иисуса Христа. Мы сегодня христиане и несем это имя окружающим людям. Итак, мы читали с вами чудесный текст Священного Писания. Определенные правила, которые даны сегодня нам, с вами, христианам. Братья, я не почитаю себя достигшим а только забываю заднее то, что было тогда, что делаю, простираюсь вперед. Это наша с вами цель идти вперед. Это сказал Господь сегодня нам с вами. Стремлюсь к цели определяем свои цели, которые сегодня будут доведены еще и еще раз нам. Это хотелось бы, чтобы в наших церквях это висело, может быть, в красной рамочке, чтобы нашим людям, всем, которые в нас в церкви было доведено, и мы с вами, как лидеры, и шли впереди, выполняя те задачи, которые стоят перед нами. А эти задачи какие? Господь говорит, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Пусть Господь благословит каждого из нас, чтобы мы были верны в том призвании, которое Бог нам сегодня дал чтобы имя Божие сегодня распространялось и шло теми шагами, которые Господь хочет. Чтобы та свобода, за которую мы с вами, как сидящие здесь, дадим ответ перед нашим Господом. Мы не будем отвечать за наших родных и близких, которые были впереди нас, которые уже ушли с этой земли. Ответ каждый за себя. За то время промежуточное, которое Бог дал на земле. Очень коротенькое время, как мы его использовали во имя нашего Господа Иисуса и во благо для всех окружающих людей. Сегодня мы рассуждаем об этом, будут вопросы, ответы, и мы будем пытаться вместе с вами дойти до этих ответов. А сейчас мы, вставшие, помолимся и поблагодарим Бога за это время, которое Бог подарил нам. Благодарны тебе, что уже столько лет ты посылаешь свободу на Украине, проповедование Слова Божия. Господи, ты благословил народ свой. Сколько много людей пришло и приняло тебя, и познало тебя как личного спасителя за это время. Но время это благодати продолжается. И мы славим Тебя и благодарим Тебя, и величаем Твое имя, что это время есть у нас сегодня. Духом Святым наполняя наши сердца, чтобы эту благую весть мы могли нести окружающим людям, возвещая о Тебе. Благослови каждого стоящего дитя пред Тобою сейчас в эти минуты. Наполни сердца радостью и утверждением в имени Твоего, чтобы мы несли это с радостью, возвещая о Тебе нашим боем, что Ты дал спасение жизнь вечную в Иисусе Христе. Благослови каждую церковь в отдельности, народ Твой, служителей Твоих, в каждом, Господи, моменте, где мы находимся, кто бы где ни нес благую весть, каким-либо служением, Ты, Господи, дай нам силы, желания, мудрости нести окружающим людям благую весть, которую Ты сегодня поручил нам в также время, которое мы сейчас будем иметь, а рассуждать о великих целях, которые определило сегодня братство при лицом Твоим, чтобы эти цели были достигнуты, и мы могли, Господи, вместе, в единстве, в мире, возвещать о том благом, который Ты сегодня поручил нам. Ты сказал в Слове Своем, и так идите, научите и крестите во имя Отца, Сына и Святого Духа. Помоги, чтобы мы выполняли это повеление и славили Тебя, нашего Бога, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.